Серия книг «Николаевский перекресток», основанная издательством «Шамрай», стартовала пятью изданиями. Первая из них – сборник стихов «Слезы сухого фонтана», в котором известный поэт Дмитрий Кремень представил свои новые поэтические произведения. Его книга была почином в нашей серии. Мы уважаем это добрым почином. Думаем, что это будет нам на счастье. Стихи Татьяны Свирской, созданные в течение последнего года, объединены общим названием «С вечностью наедине». Они заставляют читателя уйти в размышления на темы, которые всегда волновали человека, дают возможность оторваться от будней и прикоснуться к вечному. Я рекомендую особливо театральним і музичним діячам використати у своїх творах і у нових якихось інтермедіях, постановках, тому що там прекрасні вірші для сценічного читання або закадрового тексту. Заглянути за грози і вітри, сум відвести умілою рукою і спішною ходою перейти у дивний край. Любові, і спокою, заслухатись непізнаних птахів, вплести в вінок іще незнані квіти, не добираючи відверто зайвих слів навчитись заново сміятись і радіти. Це просто роздуму над такими темами, які і мабуть є вічні, які ще. Директор областной библиотеки для юношества Наталья Ткаченко, чей творческий псевдоним Наталья Иванова, представляет читателям книгу «На счастье». Туда вошли поэтические зарисовки о родном городе, раздумья о жизненных проблемах, приправленные самоиронией и юмором. В сборнике есть поэзии, которые стали песнями. Мир детства и юношества отображен в стихах Ларисы Ратич. Ее издание называется «Солнечная улыбка». Литературный критик Евгений Мирошниченко представил свою книгу под названием «Степная Элада». Это тема края, тема Николаева, Северное Причерноморье в прозе. Мы много знаем, есть три антологии поэтических Северное Причем море, но мы не знаем еще, кто писал о нашем крае в жанре прозы. И вот большой очередь публикую и свои рецензии и эссе. Главная цель серии Николаевский перекресток популяризировать творчество местных авторов. Это желание предоставить николаевским авторам трибуну. Мы даем трибуну прозаикам, поэтам, драматургам, авторам, которые пишут стихи для детей. Но творчество все должно быть ориентировано на наш родной край, Северное Причерноморье. Каждая книга вышла тиражом в 250 экземпляров, все издания малоформатные, в чем есть плюсы и для авторов, и для читателей. Це мініатюрні книжки, ну майже мініатюрні книжки, які дають можливість автору публікувати свої нові твори. Наприклад, якщо їх не дуже багато, і автор хоче окремо публікуватися, не в збірці з кимось, а представити, презентувати свою творчість окремо, то це дуже хороший варіант для нього. Ну і власне на сьогоднішній день ми бачимо, що книжки такого формату і серії, які витримані в одному стилі, вони досить затребувані. Книги, які сьогодні презентуються, це кишенковий варіант. Тому, дістаючи книгу свого батька, сльози сухого фонтану із кишені, я прекрасно розумію, що тепер мені значно зручніше і ближче ця поезія під час відряджень, під час поїздок, під час зустрічей на передовій з нашими військовослужбовцями, з пораненими і так далі. серии могут печататься как признанные мастера слова, так и начинающие авторы. Серия не ограничивается каким-то одним жанром. Единственное требование – произведения должны соответствовать нормам права и морали. К слову, именно исходя из того, что в рамках серии нет ограничений по жанрам, она и получила название «Николаевский перекресток». Миколаївське це Миколаїв. Ми представляємо миколаївських авторів. А перехрестя в даному випадку символізує як перехрестя доріг, шляхів, виборів. А, так як у нас дуже широкий діапазон а, літератури, яка може бути тут презентована, тобто а, від фантастики до аналітики, від прози до поезії, то а, звичайно це перехрестя, де кожен вибирає свій шлях, свій жанр, і все це може бути тут презентовано. Тому Миколаївське перехрестя. выход изданий в свет в такое непростое для нашей страны время означает, что несмотря ни на какие трудности, искусство живет, развивается и объединяет людей. Ну, я такие древние присливья, когда громады говорят, мы будем В данном случае, видите, мы очень до такого трагичного момента, когда гармонийская война идет. И протистояние можно не только словом, только людям, ставлением людини до людини. А выше поэзии в данном случае ничего не поэзия, эсеистика, проза, все жанры мистецтва, которые людей не разводятся, а объединяются. Сейчас издатели ведут переговоры со следующими авторами, чьи произведения вскоре выйдут в рамках серии, но их имена пока держатся в секрете.